Всем привет, друзья, канал Мусалим. В работе у нас Audi A4. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию салона. Салон мы предварительно разобрали. Краткий обзор штатной шумоизоляции на полу. Тут минимум несколько кусков фибропласта. По дверям, задняя дверь, небольшой кусок фибропласта. Вот. Ну и по багажнику смотрим, также минимум фибропласта. Владелец взял шумный автомобиль, на задних арках вот такой вот небольшой квадрат вибропласта. А это одни из самых шумных мест в автомобиле. Сейчас мы подготовим поверхность, все обезжирим и приступим исправлять. Так, друзья, закончили клеить вибропласт на Audi A4. Проклеен у нас пол в багажнике, проклеены задние арки. Все тщательно прокатали валиком. Проклеена крышка багажника вибропластом. Смотрим по дверям. Также нанесли первый слой вибропласта. Всего их будет 3. И проклеен пол в салоне. Продолжаем нашу работу. Так, закончили, друзья, клеить шумоизоляцию на Audi A4. Проклеен у нас шумопоглотителем пол в багажнике. Проклеены задние арки. Также проклеили пол в салоне. В дверях мы нанесли второй слой вибропласта, толщина его 2 мм. И четвертый заключительный слой, который мы клеим в дверях, мы нанесли на дверные обшивки. Это у нас шумопоглотитель, толщина его 15 мм. Собираем салон, проверяем. Автомобиль готов. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!